Хотите стать настоящим детектором лжи? Вот вам 5 психологических трюков, чтобы понимать людей на раз-два. Первый. Если кто-то смеется громче всех, может быть, ему одиноко. Второй. Следите за глазами. Обычно люди смотрят налево, когда что-то вспоминают, и направо, когда что-то выдумывают. Третий. Если человек постоянно поправляет одежду или волосы, возможно, он нервничает или не уверен в себе. Четвертый. Когда кто-то говорит честно, может быть, он что-то скрывает. И последний трюк. Обращайте внимание на мимику. Эти быстрые изменения на лице выдают истинные чувства в мгновение ока. Используйте эти хитрости, чтобы лучше понимать людей и раскрывать их истинные намерения. Подписывайтесь на канал, чтобы узнать больше секретов психологии.